Клара стояла на коленях, ее руки скользили по мраморному полу, когда она услышала глухие, уверенные шаги, эхом раздавшиеся в тишине огромного зала. Рикардо Дель Монте. Она узнала бы его походку среди тысячи. За 3 года в этом особняке она научилась различать настроение хозяина по одному лишь звуку шагов. Сегодня он шел быстро, нервно, значит, на кону стояло что-то важное. Сделка, деньги, влияние. Она сделала вид, что не заметила его приближения. Он, как всегда, остановился у входа и молча наблюдал. Клара знала эту позу, так он осматривал дорогую недвижимость, оценивающе, холодно, решая, стоит ли вложиться. Она продолжала натирать ножки огромного немецкого рояля, сосредоточенно, до идеала, не позволяя себе ни малейшей оплошности. «Встань!» — раздался резкий голос, сухой, отточенный, не терпящий возражений. Она медленно поднялась, вытирая ладони о фартук, прежде чем повернуться. Рикардо стоял перед панорамными окнами, скрестив руки за спиной, его осанка была выпрямлена, как у генерала. Снаружи, в садах, уже работали сотрудники и устанавливали конструкции для завтрашнего торжества. «Завтра будет 200 гостей», — проговорил он, не оборачиваясь. «Влиятельнейшие люди страны соберутся здесь. Инвесторы, политики, люди, которые могут создать или уничтожить карьеру одним взглядом». Клара кивнула. Она не понимала, к чему он ведет, но в этом доме к ней редко обращались просто так. Всегда был скрытый мотив. «Я должен их поразить. Показать, что я не просто успешный бизнесмен, но и человек с тонким вкусом». Он медленно начал кружить вокруг нее. У Клары сжался живот. Она узнала этот тон. Именно так он говорил, когда собирался использовать кого-то. «Ты умеешь играть на пианино». Это было не вопросом. Это был приговор. Кровь застыла в ее жилах. 3 года, и она тщательно скрывала свое прошлое. Никогда не касалась рояля при нем. Никогда не упоминала ни консерваторию, ни конкурсы. Никогда. «Немного, сеньор Дель Монте», — тихо, почти шепотом произнесла она. Он усмехнулся. «Без тепла. Без души. Не лги. Я знаю, кто ты. Знаю, откуда ты пришла. И знаю, что ты потеряла». Ее дыхание сбилось. Как он мог знать? Это было похоже на удар под дых. «Завтра, во время ужина, ты сыграешь для них. В своей форме. Горничной». Он подошел почти вплотную. Его дорогие духи щекотали ей нос. «Я хочу, чтобы все видели, что даже мои слуги обладают изысканным вкусом». Клара раскрыла рот, чтобы что-то сказать. Но ничего не вышло. Слова утонули в горле, растворившись в годах молчания и унижений. «Это не обсуждается». Он поднял руку, как дирижер, останавливая попытку возражения. «Сыграешь Шопена. Или Баха. Что-то узнаваемое. И сыграешь хорошо. Очень хорошо. Иначе в понедельник можешь начать искать новую работу». Эти слова повисли в воздухе, словно приговор. Он не блефовал. Никогда. У нее не было семьи. Не было денег. И уж точно не было сил начинать все заново. Музыкальный мир, где ее когда-то знали, давно закрыл перед ней двери. «Поняла, сеньор». Он кивнул, довольный, и добавил. «И запомни, Клара, ты здесь не артистка. Ты — служанка, которая случайно умеет играть. Не забывай об этом». Он ушел, а она осталась. Одна, перед роялем, который годами лишь протирала, не прикасаясь к клавишам. Клара подошла и провела пальцами по слоново-белым клавишам, не нажимая ни одной. Инструмент был в идеальном состоянии. Но он был нем, как и она все эти годы. Просто декоративный элемент в доме, полном дорогих вещей,
лишенных души. Остаток дня прошел как в тумане. Она механически выполняла свои обязанности, словно была частью мебели. Но внутри что-то начало просыпаться. Пока особняк бурлил подготовкой к празднику, Клара будто жила отдельно от реальности. Ее тело двигалось, помогая официантам, проверяя столовые приборы, наводя порядок в залах. Но ее мысли были далеко, в другом времени. В том времени, когда рояль был не мебелью, а продолжением ее самой. Когда музыка не вызывала страха, а звучала свободно, как дыхание. Она вспомнила Королевскую консерваторию в Лондоне, как ее пальцы скользили по клавишам уверенно и легко, словно они были продолжением ее души. Вспомнила похвалу преподавателей, предсказавших ей великое будущее. Вспомнила, как в зале сидели ее родители, гордые, сияющие. Как мама плакала каждый раз, едва Клара начинала играть. И вспомнила звонок. Тот, который разрезал все на «да» и «после». Авария. Срочный вылет в Бразилию. Двойные похороны. Деньги закончились. Будущее растворилось в холодной могильной тишине. В 6 вечера она поднялась в свою маленькую комнату под самой крышей. Простой закуток, кровать, узкий шкаф, окно с видом на задний двор. Она села на край матраса и посмотрела на свою форму, аккуратно развешанную в шкафу. Черно-белая. Униформа горничной. Завтра ей придется надеть ее и унижаться, играть перед 200 богатыми гостями, как диковинный экспонат. Но, быть может, хоть на несколько минут она снова станет собой. Пусть даже под взглядами, полными насмешки. Пусть даже в этой форме. Ее пальцы так тосковали по клавишам, что даже унижение казалось лучше, чем это долгое молчание. На следующее утро особняк превратился в улей. Флористы, официанты, звукорежиссеры — все сновали по залам, готовя торжество. Клара, как всегда, следила за порядком. Ходила от одного отдела к другому, проверяла мелочи, искала недочеты. Она старалась быть занята, чтобы не думать. Но внутри жгло ожидание. Рикардо не напоминал ей о задании, и не нужно было. Угроза уже была произнесена, и Клара знала, он не повторяется. Он просто ждет. К 4 дня она поднялась наверх. Приняла душ, долго, с намерением смыть с себя тревогу. Подобрала волосы в аккуратный, строгий пучок. Надела форму, ту самую, которую ненавидела всей душой, потому что она стирала ее личность. Делала ее именно такой, какой хотел видеть Дель Монте, послушной тенью. В 7 вечера вечеринка уже шла полным ходом. Гости прибывали один за другим на блестящих автомобилях. Мужчины в смокингах, женщины в платьях, ослепительно блестящих в свете люстр. Шампанское лилось рекой, повсюду звучал смех и гул разговоров. Клара, как всегда, двигалась в тени. Она знала, как быть незаметной, как быть везде, не существуя. Но сегодня все было иначе. Сегодня она знала, ее вытянут на свет. И она не сможет исчезнуть. Гости были именно теми, кого хотел впечатлить Рикардо, владельцы корпораций, инвесторы из-за границы, сенаторы, банкиры. Люди, привыкшие к власти, привыкшие покупать людей и события, как бокал вина. Клара наблюдала за ними, за их жесткими улыбками, за рукопожатиями, которые сопровождали сделки на миллионы. Когда-то она играла для таких людей. Тогда на сцене. Тогда по приглашению. Сегодня же она просто часть сервиса. К 9 подали ужин. 5 блюд, изысканные вина. Столы были украшены цветами и свечами. Гости болтали о бирже, выборах, слияниях компаний. Клара носила тарелки, разливала напитки, слушая обрывки разговоров, как шум волн за стеклом. И вдруг звон. Рикардо встал.
постучал ложкой по бокалу. Хрустальный звук эхом разнесся по залу, стихли разговоры, повернулись головы. «Дорогие друзья», — начал он с той самой холодной, нарочито вежливой манерой, «надеюсь, ужин вам пришелся по вкусу. А теперь сюрприз». Сердце Клары сжалось в комок. «Одна из моих сотрудниц порадует вас живым исполнением классики. Вы знаете, как я ценю изящное искусство». Он сделал широкий жест. «Клара». И она почувствовала, будто все 200 пар глаз пронзили ее разом. Воздух в зале сгустился от ожидания и тихого удивления. «Иди сюда», прозвучало с той стороны. Ее ноги задрожали. Она двинулась между столами, как в замедленной съемке. Слышала шепоты, усмешки. Некоторые женщины переглядывались с насмешкой. Мужчины отпускали ехидные реплики. «Горничная пианистка». «Как креативно», — прошептала дама в жемчугах. «Где ты ее нашел?» «В музыкальной школе для домработниц». Посмеялся мужчина в дорогом костюме. Каждое слово, как шлепок по лицу. Как игла в сердце. Но она не остановилась. Не дрогнула. Шла, пока не подошла к инструменту. Стейнвей, черный, сияющий, в идеальном состоянии. Клара открыла крышку, и ее руки дрожали. Она не касалась рояля 3 года. Сейчас она снова здесь. На виду. На сцене. Но в самой уродливой из ролей. Пианино, стоившее дороже, чем зарабатывали сотни людей за всю свою жизнь, впервые звучало по-настоящему. Клара села на бархатную скамью и на секунду замерла. Ее руки дрожали над клавишами, словно боялись коснуться их. Со всех сторон она чувствовала взгляды, настороженные, насмешливые, любопытные. Шепоты, сдержанные смешки. Рикардо стоял сбоку, скрестив руки, с самодовольной ухмылкой, он наслаждался моментом своей маленькой победы. Он добился своего, превратил ее в фокус вечера, в трюк для своей золотой публики. «Нервничаешь, милая?» Раздался голос одной из женщин с преувеличенной заботой в голосе. Боязнь сцены. Раздались смешки. Клара закрыла глаза и сделала глубокий вдох. Она представила, что здесь никого нет. Ни гостей, ни ухмыляющегося Рикардо, ни платья за $1000. Только отец, сидящий рядом, его грубые, натруженные руки направляют ее, мягко говоря, «Играй сердцем, а не пальцами». Мать, которая всегда шептала ей перед выступлением, «Музыка живет внутри тебя. Пусти ее наружу». Когда Клара открыла глаза, все изменилось. Руки больше не дрожали. Спина выпрямилась. Пальцы уверенно коснулись клавиш, и воцарилась абсолютная тишина. Первая нота прозвучала как всплеск чистейшего света. Ноктюрн Шопена, ми-бемоль мажор, затопил зал, словно в него хлынул теплый дождь из стеклянных капель. Каждый аккорд звучал идеально, но не академично, живо, наполнено. Клара не просто играла. Она открылась. Каждая нота была криком ее души, каждой паузой она рассказывала то, что копила в себе 3 года молчания. И постепенно, один за другим, гости замолкали. Сначала прекратился разговор за столом бизнесменов, обсуждение нефти оборвалось на полуслове. Потом стихли блестки сплетен у жен миллиардеров. А потом наступила тишина, почти священная. Никто не шелохнулся. Все смотрели. Все слушали. Клара больше не была горничной. Она снова стала той самой девочкой с дипломом Королевской консерватории. С пальцами, обученными годами упорства. С сердцем, в котором звучала каждая фраза. Сейчас пианино и она были единым целым. Инструмент дышал вместе с ней. Рикардо. Он стоял рядом, и на его лице начала исчезать ухмылка. Вместо триумфа появилось беспокойство. Все пошло не так. Он хотел шоу,
легкой мелодии, пары притворных аплодисментов, чтобы показаться утонченным. Но получил катастрофу. Или, точнее, откровение. Среди гостей медленно встала женщина в возрасте, с серебряными волосами, собранными в идеальный пучок. Маргарет Синклер, знаменитый музыкальный критик. Она медленно подошла ближе. За полвека она слышала самых великих исполнителей, но то, что звучало сейчас, лишало ее слов. За ней потянулись и другие. Гости начинали собираться ближе, неосознанно, будто на них подействовала магия. Образовался круг. Даже официанты остановились, подносы замерли в воздухе. Клара незаметно перешла от ноктюрна к балладе соль минор. Ее пальцы двигались сами, словно знали дорогу домой. Это была не просто музыка, это была ее история. Ее падение. Ее путь через боль. Каждая фраза — крик внутри. Каждая тишина — ее слезы. «Боже мой!» — прошептала одна из женщин. У нее в руках был бокал шампанского, но она не помнила, как он туда попал. Глаза ее были полны слез. Даже Томас Кроуфорд, человек, который на фондовой бирже не моргал при миллиардных убытках, смахивал слезы с глаз, не понимая, что с ним происходит. Он просто чувствовал. Что-то внутри него давно спящее проснулось. Рикардо чувствовал, как холодный пот скатывается по виску. Он обвел взглядом зал и увидел эмоции. Не искусственные, не светские, настоящие. Люди, которые привыкли все покупать, вдруг оказались безоружны перед той, кого еще утром считали мебелью. И вот, жена министра финансов, женщина, чье лицо обычно было холоднее стекла, подошла к пианино, глядя на руки Клары с каким-то благоговением. Где она так научилась играть? Прошептала она мужу, но тот не ответил, он был в плену музыки. Клара закончила балладу. И, не открывая глаз, начала новую пьесу. Не Шопена, не Баха, и даже не классику. Это была ее собственная музыка. Протянул Кларе руку. «Это не важно, почему ты здесь», — сказал он хрипло. «Важно, что ты должна быть там, где тебе место. На сцене. Перед публикой. Они в черно-белой форме под взглядами этих снобов». Его голос был тихим, но твердым. Несколько гостей согласно закивали. А кто-то уже снимал происходящее на телефон, видео, которое к утру станет вирусным, и не потому, что это модно, а потому, что оно настоящее. Клара встала со скамьи. Ее ноги дрожали не от страха, от освобождения. Она была не просто услышана, она была узнана. Принята. Восстановлена. В тот миг, когда весь зал аплодировал ей стоя, она стала собой впервые за много лет. Рикардо стоял в стороне, как будто стал ненужной мебелью в собственном доме. Его лицо побелело, челюсть напряглась, руки были сжаты в кулаки. Он видел, как контроль уходит из его рук. Его вечеринка, его гости, его статус — все стало неважным. Все смотрели только на нее. Она должна играть на лучших сценах Европы. Воскликнула Маргарет Синклер, поворачиваясь к остальным. «Я напишу о ней статью. Я устрою прослушивание. Я подниму весь музыкальный мир на уши, если потребуется. Такие таланты нельзя терять в прачечных». Клара едва удержалась от слез. Но это были уже не слезы боли. Это была чистая, сияющая благодарность. «Благодарю вас, мадам», — ответила она. «Но мне не нужна жалость. Мне нужна возможность. И ты ее получишь», — произнесла Синклер, «потому что ты заслужила ее каждой нотой». Словно в ответ на ее слова зазвучали новые аплодисменты, овации уже не просто восхищения, а поддержки. Ободрение. Признание. Рикардо сделал шаг вперед, будто хотел что-то сказать. Но слова не находились. Он открыл рот,
и снова закрыл. Никто больше не слушал его. Ни один взгляд не был направлен в его сторону. Все внимание принадлежало Кларе. Именно в этот момент он понял, он проиграл. Клара стояла в свете люстр, как под софитами. Простой силуэт служанки с лицом артистки. Она не собиралась возвращаться к уборке. Не после этого. «Я больше здесь не работаю», — сказала она спокойно, повернувшись к Рикардо. «С сегодняшнего дня я возвращаюсь к себе». Зал снова зашумел. Кто-то зааплодировал. Кто-то кивнул. Кто-то просто молча смотрел с благоговением. Она сняла с себя фартук и аккуратно положила его на крышку рояля. Подошла к Маргарет и ушла из зала, не оглядываясь. За окнами особняка гас свет вечеринки. Но внутри кого-то зажигался совершенно новый свет. Клара Мартинес вернулась в музыку. И весь мир теперь знал, она была создана не для прислуги. Она была рождена играть. Не было поддержки. И не было права на ошибку. Она чувствовала, как внимание зала обрушилось на нее, будто все взгляды превращались в прожекторы. Кто-то восхищался, кто-то тянулся помочь, кто-то уже видел в ней инвестицию, проект, способ возвеличиться самому. А она все еще была в черно-белой униформе. Сама себе не принадлежала. «Ты свободна, правда ведь?» — настаивал доктор Мендес. «Я свяжусь с лейблами уже завтра. Нужно действовать, пока горячо. Вокруг тебя сегодня собрались люди, ради которых некоторые платят миллионы». Клара смотрела на него и молчала. Да, это был шанс. Возможно, единственный. Но внутри все сжималось, не от страха сцены, а от старых цепей. Тех, которые оставляют следы даже после того, как их сняли. На другом конце зала Рикардо пытался удержать свое влияние, как песок, высыпающийся сквозь пальцы. Он был окружен влиятельными мужчинами, каждый из которых ждал ответа. Не оправдания, ответа, который восстановит его репутацию. «Это все недоразумение», — говорил он, — «я просто не хотел вмешиваться в личную трагедию». Она сама не желала возвращаться к музыке. Я предложил ей работу, дал крышу над головой. Но никто больше не слушал. Клара уже не была его служанкой. Она стала явлением. И он это знал. «Ты ее подавлял», — сказал Томас Кроуфорд. И теперь весь город это увидел. Вечеринка подходила к концу, но никто не вспоминал меню, вино или декор. Все говорили только о ней. Именитые гости подходили, чтобы пожать ей руку. Кто-то уже звонил своим знакомым. Клара стояла среди них, все еще не веря, что все это происходит с ней. И вдруг, как вспышка, она поняла. Это был не просто вечер. Это было ее освобождение. Маргарет Синклер снова подошла к ней ближе. «Клара, я не отпущу тебя обратно к тряпкам. Я видела, как гаснут таланты. Я не позволю, чтобы с тобой случилось то же самое. Завтра утром я хочу, чтобы ты пришла ко мне в офис. У нас будет разговор. Серьезный. Но. Никаких «но», дорогая. Ты родилась не для того, чтобы молчать. Ты рождена, чтобы играть. И если ты не вернешься к этому, мир потеряет нечто бесценное». Клара почувствовала, как внутри нее что-то щелкнуло. Как будто дверь, которая была закрыта годами, наконец приоткрылась. «Хорошо», — прошептала она. И впервые за 3 года это слово не звучало, как покорность. Оно звучало, как выбор. Внутреннюю броню, которая теперь наконец треснула, но не от слабости, а чтобы выпустить наружу силу, которую она скрывала слишком долго. «Я сказала», — спокойно повторила Клара, глядя ему прямо в глаза, «что именно этим вы и занимаетесь. Вы пользовались моей ситуацией, моей бедой, моим молчанием. Но теперь молчание закончилось.
Комната будто застыла. Только старинные часы на стене продолжали отсчитывать секунды, каждую, как молотком по нервам. Рикардо стоял, побелевший от злости, но уже не угрожающий, он будто впервые увидел ее по-настоящему. «Ты не имеешь права так со мной говорить», — процедил он, хотя голос уже дрожал. «Я дал тебе работу, дал тебе крышу над головой. Вы дали мне форму», — перебила она, — «и заставили меня прятать то, кем я являюсь. Я благодарна за то, что пережила. Оно закалило меня. Но я больше не ваша служанка, сеньор Дель Монте. Я пианистка. Я человек. И сегодня весь ваш зал это услышал». Он сел. Впервые за вечер, не из желания продемонстрировать власть, а от того, что ноги подкосились. Победа, которую он планировал, обернулась катастрофой. В его доме больше не было тени по имени Клара. Здесь теперь была женщина, перед которой открывался весь мир. «Что ты собираешься делать?» — спросил он тихо. Клара чуть наклонила голову, глаза ее блестели, но не от слез, от решимости. «Завтра я позвоню мисс Синклер. Потом доктору Мендесу. А потом посмотрим. Но одно я знаю точно. Я больше не вернусь к жизни, в которой моя музыка молчит». Она развернулась и вышла из кабинета, оставив Рикардо наедине с собой, с тем, что он потерял навсегда. В коридоре уже гасли огни. Особняк погружался в ночную тишину, но внутри нее горел свет, тот, что не потушить никакой властью и никаким страхом. Она поднялась к своей комнате в последний раз. Потому что завтра начнется совсем другая жизнь. Жизнь, где Клара Мартинес снова будет играть. И весь мир будет слушать. И мягко дотронулся до ее локтя. Его взгляд был спокоен и уважителен, в нем не было ни капли давления, только молчаливое признание ее пути. «Готово?» — спросил он тихо. Клара кивнула. В горле стоял ком, но не от страха, а от волнения, переполнявшего ее с головы до пят. Она еще раз взглянула в зеркало, поправила манжету на рукаве черного концертного платья и вышла из гримерки, оставив за собой прошлую жизнь окончательно. Когда она встала за кулисами, занавес уже начал подниматься. Зал был полон, каждый стул занят, балконы усыпаны людьми, тишина висела в воздухе, как перед бурей. В первом ряду она увидела знакомые лица: Маргарет Синклер, с гордо поднятой головой и влажными глазами, тетю Хелину, прижавшую к груди белый платок, и, на удивление, даже Томаса Кроуфорда, того самого, кто когда-то плакал в особняке Дель Монте, а теперь лично финансировал часть ее гастрольного тура. Оркестр за ее спиной уже занял свои места. Роберто взмахнул палочкой, и на миг весь мир остановился. Клара сделала шаг вперед. Она села за рояль и начала играть. Это не был Шопен. Это не был Бах. Это была новая пьеса, ее собственная. Она написала ее после того злополучного вечера. В ней были и боль, и надежда, и мужество, и тишина утрат. Это была музыка возрождения. Музыка силы. Каждая нота отзывалась в зале эхом. Кто-то затаивал дыхание. Кто-то уже держал руку у лица, скрывая слезы. В этой музыке слышалась та же девушка, что мыла полы и прятала свое прошлое. Но теперь она не скрывала себя. Она возвышалась. Звук ее рояля был ровным, как сердце, наконец нашедшее ритм. Не было ни одного колебания, ни одной лишней ноты. Она владела залом, как шторма владеют морем. К концу пьесы в зале стояла та же абсолютная, звенящая тишина, как и тогда, в особняке. Только теперь эта тишина была не от шока, а от трепета. Аплодисменты взорвались молнией. Клара встала, поклонилась. Сначала публике, затем дирижеру, а потом Маргарет и Хелине.
И в этот момент она почувствовала, как прошлое наконец отпустило. Больше никто не знал ее как горничную. Она вернулась, как артистка, как пианистка, как голос, который однажды затих, но снова зазвучал. И этот звук уже не мог заткнуть никто. Клара снова вышла на сцену. Свет прожекторов теперь не ослеплял ее, он освещал путь. Путь, пройденный через боль, потерю, унижение и возвращение к себе. Она села за рояль и взглянула в зал. В этот момент она уже не чувствовала страха. Только тишина и дыхание зала. Только ожидание. С первой ноты стало ясно, это была исповедь. Пьеса, написанная ею в одиночестве, в маленькой комнате особняка, когда она еще боялась надеяться, теперь оживала на сцене. В ней были отголоски прошлого, шорох пальцев от мытья полов, сдержанные слезы в кладовке, ночные воспоминания о матери, стоящей в зале аплодирующей дочери. Это была музыка, в которой каждая пауза значила больше, чем слово. Это была музыка, где каждая нота напоминала: ты упала, но встала. Ты исчезла, но вернулась. Зал слушал, затаив дыхание. Когда Клара закончила, наступила тишина. Та самая, глубокая, настоящая, которую не перебивает ни кашель, ни шорох. Тишина, когда человек не аплодирует сразу, он осмысливает. И потом грянул взрыв аплодисментов. Овации, стоя. Слезы. Восторг. Победа. В первом ряду Елена больше не могла сдерживать слез, сжимая платок в кулаке. Маргарет Синклер стояла, не пряча эмоций. А Рикардо Дель Монте стоял тоже. Он не хлопал громко. Он просто смотрел. И в этом взгляде была капитуляция. Он знал, он пытался удержать талант в клетке, но выпустил силу, с которой не справится никому. За кулисами, когда Клара покинула сцену, ее встречали, как героиню. Продюсеры, агенты, критики, дирижеры. Но ей все равно. Самое главное уже произошло. К ней подошла Елена и обняла ее. «Твои мама и папа были бы так горды», — прошептала она, дрожа. «Сегодня ты не просто играла. Ты оживила их память. Это больше, чем музыка. Это свет, который снова горит». Клара улыбнулась сквозь слезы. И впервые за много лет почувствовала себя цельной. Она больше не была горничной, прячущей талант. Она была Клара Мартинес. Женщина, которая прошла через все. И обрела свой голос навсегда. Окрашиваясь в свет, словно рассвет после долгой, темной ночи. Пьеса завершалась не взрывом, а мягкой, теплой тишиной, словно мир наконец выдохнул и понял, что все будет хорошо. Когда последняя нота растворилась в воздухе, никто не двинулся. В зале повисло благоговейное молчание. А затем, словно по внутреннему зову, люди начали вставать. Один за другим. Медленно, без суеты. Маргарет Синклер стояла, с руками, прижатыми к груди. Елена плакала, не пытаясь вытереть слезы. Даже музыканты оркестра встали, кладя инструменты на колени, как знак уважения. А Рикардо Дель Монте. Он тоже встал. Не по инерции. Не потому, что стояли все. А потому, что больше не мог сидеть. Он смотрел на Клару, и на его лице не было ни злости, ни горечи. Только честное, опустошенное, наконец, настоящее выражение. Он что-то понял. О ней. О себе. О жизни, которую так тщательно выстроил, подавив все, что когда-то умел чувствовать. Клара поднялась со скамьи, прежде чем поклониться, снова посмотрела в зал. И увидела не просто публику. Она увидела людей. Людей, которые сопереживали. Которые чувствовали. Которые были с ней. Когда она ушла за кулисы, овации не прекращались еще несколько минут. Там ее уже ждала Елена,
И они снова обнялись. На этот раз без слез. Просто с теплом. Маргарет Синклер бросилась к ней, прижимая к груди блокнот. «Это было не просто возрождение», — прошептала она, — «это было откровение. У тебя теперь есть не просто карьера. У тебя есть миссия. Ты должна играть. Всюду». «Я буду», — спокойно ответила Клара. «Но теперь только на своих условиях». И именно в этот момент в гримерную постучали. На пороге стоял Рикардо. Он выглядел иначе. Спокойно. Без маски. «Можно». Клара кивнула. Он вошел. Несколько секунд молчал. Потом тихо произнес: «Прости меня». Она не ответила сразу. Смотрела на него долго, вспоминая все. И поняла, она уже не в плену прошлого. Ей не нужно мстить. Не нужно доказывать. Она свободна. «Прощаю», — сказала она. «Но только потому, что теперь у меня есть то, чего у вас никогда не было». «Что?» «Музыка, которая больше не молчит». Он кивнул и ушел. А она снова повернулась к зеркалу. На нее смотрела женщина, которую никто больше не посмеет заставить замолчать. Клара Мартинес. Пианистка. Выжившая. Художница. И голос целого поколения. Трогательного исполнения этюда. Рикардо, слегка вспотев, поднял голову от клавиш и с удивлением посмотрел на нее. «Ты меня только что назвала по имени из моего детства», — сказал он с легкой улыбкой. Клара кивнула, протирая край рояля. «Потому что теперь ты не тот человек, который стоял надо мной с приказами. Теперь ты человек, который слушает. И учится». Они сидели рядом, среди тишины, наполненной только легким поскрипыванием деревянного пола. За окном особняка, в котором когда-то Клара жила как тень, теперь цвели жасмины. И в этом доме, где однажды было ее изгнание, теперь был ее собственный уголок мира и мира. Рикардо опустил пальцы на клавиши снова и начал играть простую мелодию. Ошибался. Сбивался. Смеялся. Но в каждом звуке было настоящее. А Клара больше не чувствовала боли рядом с этим инструментом. Только музыку. Только жизнь. Прошлое не исчезло, оно стало основой. Темпом. Басовой линией ее новой симфонии. Клара Мартинес больше не была потерянной девушкой. Она стала символом для критиков, для зала, для миллионов слушателей. Но в глубине души она оставалась той самой девочкой, которой отец говорил: «Играй так, чтобы каждый человек думал, что ты играешь только для него». И теперь она играла именно так. В больших залах. В маленьких комнатах. Для тысяч. Или для одного ученика. Она играла, потому что жила. И ее музыка больше никогда не замолкнет. Конец. Может, в следующем году сыграешь со мной на благотворительном концерте? С легкой улыбкой спросил Рикардо, поправляя ноты. «Думаешь, это слишком амбициозно?» Ответила Клара, прищурившись с шутливой строгостью. «Думаю. Да». Он засмеялся, а потом замолчал. Клара положила ладонь на крышку рояля. «Никогда не недооценивай силу музыки менять жизни, Рикардо. Посмотри, что случилось с нами». Они сидели в том самом зале, где когда-то все началось. Но теперь все было иным. Рояль, некогда пыльный символ статуса, стал живым, теплым центром новой главы их судеб. Он звучал каждый день. Его уважали, как уважают голос человека, который молчал слишком долго. «Клара», — вдруг сказал Рикардо, уже серьезно, — «есть кое-что, чего я тебе никогда не говорил. О той ночи, о вечеринке». «Что именно?» «Когда ты начала играть, а я понял, что полностью потерял контроль, я впервые в жизни почувствовал настоящую гордость. За то, что сделал. Не за сделку. Не за победу.
а за то, что хоть через собственную глупость дал миру шанс услышать тебя». Клара молчала, но ее глаза говорили больше, чем слово. «Если бы ты не сделал того, что сделал», — тихо сказала она, — «я бы, возможно, до сих пор пряталась». Иногда самые ужасные моменты толкают нас туда, где мы и должны быть. Рикардо подошел к роялю, сел и начал играть. Это была простая мелодия «Клэр де Луне» Дебюсси, одна из первых, которым она его научила. Но он играл с такой нежностью, с такой уязвимостью, что даже эта знакомая пьеса зазвучала заново. Чисто, глубоко, живо. Клара тихо села рядом и, не договариваясь, начала аккомпанемент. Это был не дуэт пианистов. Это был разговор не через слова, а через звук, через доверие. В тот момент они не были миллионером и бывшей служанкой, не учеником и учителем. Они были просто друзьями, двумя душами, которые нашли в музыке способ исцелиться, простить и отпустить. За окнами садилось солнце, заливая особняк светом. Небо раскрасилось в цвета, отражающие то, что теперь жило в сердце Клары. Золото, как новая надежда, розовый, как благодарность, и мягкий фиолетовый, как покой тех, кто наконец нашел свое место в мире. Музыка продолжала звучать. Это была не просто мелодия. Это была симфония прощения, исцеления и новых начал. Симфония двух жизней, которые, несмотря на все, научились звучать в гармонии. Иногда то, что кажется концом, на самом деле только начало. Конец.